Меня зовут Костя, мне 11 лет, я живу в городе Торецке. Мне нравится в свободное время играть в футбол и играть в телефон и заниматься на турниках. Из-за войны я не могу уходить в лес и по полям, где высокая трава, потому что может быть мина. мины бывают очень маленькие и большие. Самая страшная мина – это лягушка и та, которая взрывается от тепла. Она стоит просто, если ты идешь, она слышит, как ты идешь по земле, и она взрывается. Она чувствует тебя. И бывает мина, лягушка э, или жаба. Когда ты к ней подходишь, она прыгает вверх на 90 сантиметров и взрывается. Есть еще мины противотанковые и еще очень опасная мина – лепесток. Она очень маленькая. Если ты на нее наступишь и поднимешь ногу, ты как минимум останешься без ноги. А максимум он а умрёшь.